между ними перекрытие. Это что значит? Крыша, для Ну- вас пол, вот это, а для них крыша, вот как у вас. То есть внутри пустота, да? 6 сотка, Что это 6500? не знаете? Нет. Перекрытие. Вот эта конструкция, вот это, вот, видите, да, вот, Ага. вот это. Она идет, или 6 такой дыра, труба на него, или 5. 500. Ну и, короче, вы говорите, что нельзя туда вбивать этот болт, потому что может пойти Люди трещина. добрые, это металл, не конструкция, это бетонная конструкция. Бетонная? Да. Ее нельзя туда, Туда да? нельзя. Если бы можно было бы, они сами вот не так поставили. Вот смотрите, вот просто прокладка и все, доска. Тут ничего не закреплено. Не, ну они сделали, им хватило на их век. Конечно. А наши уже, конечно.